чем магия JBL? В первую очередь, скажем честно, в названии. А бренд уже принадлежит Samsung. Во вторую очередь в премиальности. Но здесь microUSB в боксе беспроводных наушников в 2020 году. В третью в качестве звука. И здесь, как Samsung Galaxy Buds, можно долго с пеной у рта рассказывать о частотах, но достаточно обратить внимание, что у всех топов мембрана от 14 мм, а у JBL 12. И даже без знаний физики, я думаю, вы понимаете, что размер здесь имеет значение. Хотя в целом уши хороши, если отбросить ожидания от бренда. И, конечно же, забыть про цену. Но в PUBG Mobile у них видимой задержки и правда вообще нет. Tube 470, всем привет, вы на канале Польза.нет, и моя отличительная особенность — краткость обзоров, максимум критики и нет рекламе. Раз в месяц за лайк, подписку и коммент к любому видео разыгрываю 5 Mi Band 4 серии, канал под стримы, где это действо провожу рандомно, в описании к видео, как и все условия всех розыгрышей на канале. И теперь тезисно о беспроводных наушниках, вкладышах JBL 220 TVS. За 10 минут вы поймете, от чего уже 2 года я отказываюсь покупать их девайсы на обзоры. И колонки тоже. Упаковка хороша, но масс-маркет. В общем, без выдумки и фантазии. Открываем, внутри никакого запаха нет. Уши, кстати, продаются в 6 цветовых решениях, что довольно сильно. У меня цвет классический белый. В комплекте бокс зарядки, кабель для зарядки бокса, microUSB, документация и, собственно, пара наушников. По боксу для зарядки по microUSB нужно 2 часа. Внутри есть 3 диода индикации заряда, вес с ушами внутри 58 граммов, без наушников 47 граммов. В кейсе аккумулятор на 410 мАч, в каждом наушнике по 22 мАч. В боксе уши заряжаются с 0 до сотки за 1,5 часа. Бокс матовый, на ощупь просто шикарный. Фурнитура великолепна. Но исполнение по мне слегка колхозно, габариты удручают. И при всей своей красоте бокс может зарядить наушники полностью всего 4 раза. И еще чуть-чуть. Бокс можно располагать лежа, но форма не способствует их ношению в кармане брюк. По мне, бокс, еще раз повторяю, довольно габаритный. Хотя металлическая петелька на пол корпуса — это сильно, и выглядит это дело реально хорошо. При сильной тряске бокс открывается, но уши при этом не вылетают. По ушам они заметно больше AirPods, вокруг сетки звуковода довольно острые грани, ножки огромные, визуально наушники больше, чем Tisa iX и Realme AirBuds. Собраны наушники качественно. Достать наушники из бокса одной рукой нереально. Левый наушник отключается, когда правый помещается в чехол. И это не брак, как говорит производитель, так и должно быть. Это, конечно, совсем дичь. JBL, мало слов, букв много. Но канал, напоминаю, без мата. Автономность на максималках всего 2 часа 20 минут. И несмотря на эту печаль, я надеюсь, вы досмотрите обзор до конца. Я же для вас осознанно выкинул почти $100 на эти наушники. Производителем не заявлена степень защиты от проникновения воды. Поэтому данные наушники рекомендуется использовать в стандартных бытовых условиях. И это ответ их поддержки, а не мои домыслы. Кодеки только AAC и SBC. Вес каждого наушника 4,9 грамма. И да, это тоже как минимум на полграмма больше, чем обычно, и это перебор. Размер 44 мм на 20 мм на 20 мм. Диоды в наушниках есть. При воспроизведении диоды не мигают. Собраны наушники качественно, но места соединения с просто дикими бороздками. Если брать, то только не в белом цвете. Мембрана всего 12 мм. Есть функция Pure Bass, которая по мне просто убивает средние частоты. И эквалайзер вам однозначно не поможет. Через одну стену наушники ловят, по обрывам рандом. Иногда их вообще нет, иногда каждые 10 минут ловят помеху в людных местах и даже дома. Для управления довольно тугие механические прорезиненные кнопки. По функциям: вызов голосового помощника, перелистывание треков, ответ на звонок и сброс звонка. Увеличение и уменьшение громкости через наушники в них нет. Шумодава нет, защиты от воды, еще раз напоминаю, нет. Функции быстрой зарядки нет, по одному работать не могут, только правые отдельно. И кодека aptX нет. Сопрягаются быстро, достали из бокса, нашли Bluetooth и подключили. После сопряжения достаточно вынуть наушники из бокса, и они будут подключаться автоматически. В шторке всегда у телефонов можно посмотреть оставшийся заряд наушников, который показывается адекватно. Запас громкости есть, но диким его не назвать. Звучание с разными девайсами разное. С Xiaomi-шными телефонами печаль. С айфонами уже лучше. Добротно звучат с OnePlus 7T Pro и ноутбуками. Но значительно проигрывают AirPods, Vivo, FreeBuds 3 и даже Realme AirBuds. Бас глухой, середины почти нет и сильно страдает ширина сцены, если ее вообще стоит здесь вспоминать.
вспоминать. В играх задержка минимальна, особенно в PUBG после его последней обновы. Играть почти так же, как в проводных ушах. На YouTube задержки нет. Микрофон не фонтан, но и не хлам. Вот вам пример. Пример работы микрофонов JBL T220 TVS в помещении. В помещении тихо. Как вы помните, в помещениях все всегда отрабатывает нормально, если вообще микрофон есть. Микрофоны здесь есть. Вам оценивать, насколько они хороши. Но опять же, по моему мнению, не на свою цену. JBL T220 TVS. Пример работы микрофонов, наушников на улице. Небольшой ветер, мимо катаются машины. Стою у дороги, ну, в принципе, сами слышите, что микро неплохие, но учитывая цену, это не удивительно. Цена по ссылке в описании к видео около $100. В рублях цену называть бессмысленно, учитывая, что последнее время творится на бирже. Резюмирую, не советую к покупке, но понимаю тех, кто купит. Бренд, качество материалов, гарантированно не самый плохой звук, разные цвета и гарантия. И пусть после такого обзора это прозвучит дико, но когда держишь эти наушники в руках, понимаешь, что товар брендовый. Главное их в уши не засовывать. Но это только мое мнение. Не забывайте прожимать колокольчик и подписываться на канал. Также не забывайте подписываться на канал с моими стримами, где я провожу розыгрыши и еженедельные стримы с ответами на вопросы. Ссылка на него в описании к видео. Пишем, что еще купить для обзора в комментариях. Девайс сюда или нет, Пользанет даст ответ. Добра и удачи вам, дорогие друзья.